Здравствуйте всем. Итак, что я называю поставить печь на разгон? Почти догоревшие дрова. Почти догоревшие. Перекрываем приток воздуха полностью. И здесь, и здесь. Труба у нас открыта. Труба открыта. Все. Значит, я пробовал по-разному топить. Было такое, что просто как обычно топка прогорела, там все эти угли сжег, чтобы синего огня не оставалось, уже в топке становится черно. Все, после этого я закрывал шиберную задвижку, и получается, что тепло-то у меня основное уходило. Вот. Значит, я решил попробовать немного иначе сделать. Я решил просто вот на такой стадии перекрывать доступ воздуха. Эти угли, они сейчас будут лежать примерно часа полтора, пока не потемнеют полностью. Вот. И тем самым печь прогревается вся полностью по всему своему объему. По всему своему объему. Начинает отдавать значительно больше тепла. Трубу шибер можно не закрывать вообще. Я ее не закрываю. Я так, например, если вечером топлю, я просто ложусь спать с открытой трубой. С утра просыпаюсь. Ну, может закрыть, может не закрыть. Я даже не заморачиваюсь по этому поводу. Потому что если закрыто поддувало, то, соответственно, воздух-то и не будет выходить никакой. А печка горячая с утра вся. И если вот сравнить два варианта, которые, если, например, угли дожечь до черна и угли оставить вот в таком положении, то вот этот вариант, ну, наверное, сразу же раза в 3 выигрышней. Потому что когда угли черные, печь так не прогреется. Печь это колпаковая по системе Кузнецова. По проекту Александра Шалагина я ее выкладывал. Это та же самая печь, в которой устроен котел на 22 киловатта с батареями. Вот там получается выход этих батарей. Так что вот, если у кого-то такие вопросы, ваша печь может больше.